За моей спиной находится исторический Майдан 2013 года. Майдан, который вышел на улицу защитить права каждого украинца. Сегодня, 13 декабря 2013 года, произошло историческое событие для всего народа и государства Украина. Сегодня представители различных общественных объединений, представляющих всю Украину, создали Национальные сборы Украины. Это организация, которая вставила перед собой целью проведения мероприятий по системе изменения существующей власти в Украине. Знак Украины должна принадлежать народу. Именно эту цель ставит перед собой национальные сборы Украины. Переформатирование, загрузка новой системы управленческой, системы управления в государстве Украины. цель, которую мы добьемся всех. Я рад, что представительство данной организации имеет и гражданское движение за все Одессы, члены которой работали в рабочей группе, сегодня входят в различные структуры организационные национальных сборов. Я думаю, что именно это станет одним из толчков для развития нашей организации в целом, в нашем регионе, для достижения цели по всей Украине. 13 декабря 2013 года. Центр нашей столицы. Улица Крещатик. Я горд и счастлив, что я являюсь украинцем.